Дорогие друзья! Здравствуйте! Я начну издалека. 25 января 2015 года в 15.00 в Кемеровском областном театре драмы имени Луначарского пройдет финал, первый финал первого регионального конкурса красоты «Мисс Кемерово-2015». Мы хотели бы у вас узнать, каким боком, какое участие там э, принимаете вы? Я одна из конкурсантов. Вы одна из конкурсантов, представляете, друзья? Итак, что вы нам можете рассказать? Что это вообще за конкурс? Конкурс жен, мам. Нас проверяют. У нас кулинарный. Там, в детский дом вот мы ездили благотворительный этап. Ну вот и будет еще творческий этап. Ну, да. Свои, талант. Свои таланты. Свои таланты были пока. Но мы не сомневаемся в Даше, потому что это великолепная артистка нашего театра. Да, да. Спасибо. А, хотела а сколько всего участников? 15. 15 участников? Да. Это только с города Кемерово? Исключительно. Да, только с города Кемерово. Ну, выбирайте сейчас. Миссис Кемерова в Томске выбирается своя миссис, в Новосибирске выбирается своя миссис. Потом все вот эти миссис собираются. Выясняется миссис Сибири уже. Понятно, понятно. Мы знаем, что это в 15.00. 25.15.00. 15 а как зрителям попасть на все, сие мероприятие? Да? Где билеты, где взять билеты? Ну, у меня билеты? есть, нет, Касси у нас не продает. нас не продают билеты вообще. Через контакт может со мной связаться, я могу. Да. Ну, либо можно писать еще в... Группа ВКонтакте, где мы э, да, очень ВКонтакте. быстро ответим. Приходите 25-го, поддержите меня. Мне очень это нужно. А мы тем временем все дружно да. надеемся, что победа будет за нами и за такой прекрасный, замечательный, талантливый артистки, как Дарья Бардышина. Друзья, приходите, будем рады вас видеть. Да. Ура.